вами зустрічі, ми знаходимося на торгівельному комплексі Подол. Звісно, Валера вже розповів про ті умови, які, які ми будемо сьогодні розігрувати. Значить, кожного 29 числа, кожного місяця, ми зустрічаємося тут разом з вами, а нас все більше і більше. Слава Богу. Але от перед тим як почати розіграш, ми впускаємо по брехенечку по колу. І я перше розповідаю тут. Я йшов, і жінка до міліціонера підходить, каже. Пане міліціонер, оцей, оцей, оцей пан каже, до мене підходив, хотів зґвалтувати. Той так, ваші, ваші документи подивився каже, опа, жінка, прийдеться віддатися. <риклад> Добре, а це я бачив, як підійшла жінка, ну так, кілограм 50 і ще 100. Підійшла до прилавку і каже, я б хотіла посмотри костюм на себе. а продавец скажет, я бы хотел. Ну, всем известно пропорции девушки, женщины 90-60-90. Ну, а на самом деле я вчера узнал, что такое 90-60-90. Это проезд через пост ГАИ, через милицейский пост. Когда машина идет 90, потом 60 и опять 90. Знаешь, я продолжаю чуть мою тему. Кажется, девчина такая гарная, такая славная, такая молодец вообще. Вот все самое 90, 60, 90 и цепельки голова. Продолжает ту же самую тему, ГАИшник тормозит э, машину. В машине сидят две блондинки. Он им говорит, вы что? Вы едете по городу со скоростью 120 километров, Когда здесь ограничение 60 они а не с возмущением. Ну, наши двое. <свят> Ладно, значит, я уже все, первую тему про себя, да? Подхожу к маме, ну, все-таки вырос мальчик, спрашиваю, говорю, мама, меня аист принес? Она говорит, нет, тебя ворона накаркала. <свят> Человек приходит домой дом и Люба, Люба, я вырешил, вырешил кинуть и пить. Она говорит, ты что? А кто ж теперь мне будет говорить, что я прекрасна? <реш> ну что, может, перейдем до розыск, да? Я Валера, думаю, что да. Мой, Итак, тебя. сейчас... Ну, можно? Вот такую красивую девочку, смотрю, вот те они Лена? Лена будет помогать. Все. Так. Ну, по традиции, сразу же предупреждаю, сразу же предупреждаю, кто выигрывает, кто выигрывает приз такая традиция. Нельзя просто так вот брать что-то и уходить. Обязательно хотя бы 5 копеечек вы кладете вот сюда на эту сцену. Это обязательно. Ну, такая традиция. Итак, что мы разыгрываем? Что мы разыгрываем, Ленушка? Телевизор. Телевизор. Вот так, сразу же с телевизора. Есть телевизоры, да? да. Ну что, давай, пожалуйста. Нечий порук, Лариса Алексеевна. Провулок Тютюн Новый 1, квартира 26 Е. А что так повильно идете за призом? Вы так вообще грустно так идете, такое ощущение, что... Да, совершенно верно. Да, она знала. А каких копеечек положить? Копейку, две, там, пять. Ой, хорошо. Следующий приз, что мы разыгрываем? Магнитофон. Магнитофон. Топольска Ольга Борисовна. Топольска Ольга Борисовна есть? Итак, копей Вот так вот пожал. Вот, вот так копеечко. вот только. Здесь на подоле можно купить за 50 копеек. Филипс. Микроволновая печь за копейку. Бурлака Наталья Сергеевна. Есть бурлака Наталья Сергеевна. Совершенно верно. Вот. Счастливый обладатель микроволновой печи. Положила две гривны. Это хорошо. Пошли по побрехенечке. Пришли по побрехенечке. На, на пташиному рынку подходит, э, хочет купить кенаря. Говорит, сколько коштует ваша канарейка? Говорит, 500, а половину. Половину канарейки не продаем. Ну, да, э, ну, продолжаю такую тему. Мама, откуда берутся дети? Спросил сыну мамы. Откуда, откуда? От верблюда. Честно ответила мама верблюдица маленькому виблюку. Стоять на зупинці дві блондинки, зустрілися. Одна каже: о, привіт! О, привіт! тобі на який? Мені на двойку, а тобі на який, а мені на сімку під'їжджає 27-й тролейбус. Вона, о, в місті поїхали. У ситуацію, зустрічаються два коми, один каже: ти знаєш, вчора йду по місту, а мені назустріч президент. Каже, да, автограф взяв, а найвіщо йому мій Це <різь> Зіма. По городу бежит мужик, сзади пустые санки. Он бежит, долго бежит и кричит. Сынок, сынок, подожди, скоро будем дома. <свят> ну, как всегда, о жизни, о семье. Рассказываю сказку. И плакала царевна, не смея надолго. И пришел Иван, дурак, и рассмешил ее и получил 7 лет с конфискацией. За что? За то, что дурь продавал. дружи, дружина до человека каже, любый, я была у тебя на работе, зашла до кабинету и взяла с кишени 300 долларов. Это ничего страшного, я там уже два недели не работаю. Вы знаете, вот так вопрос на экзамене к студентке у нас на филфаке. Девушка, а вы знаете убийцу Лермонтова? Звісно, знаю, але он разве убийца, він же великий поет. <реш> до лікаря значит, звертаються. Лікарю, лікарю, а чому, коли я розмовляю, коли я, я звертаюсь до кого-небудь, на мене ніхто не звертає уваги, лікар. Сидить і каже. Ой, хто тут? <реш> <реш> Знаєте, сенсація. Сенсація, друзі мої. Выявляется, что дитячий ансамбль кукушечка подкидывает своих вихованців в чужие коллективы. Заканчивается корпоративная вечеринка. Парень с девушкой, он говорит: Светлана, вы сухое вино будете? Насыпайте. Вчера в нашем матче между сборной Украины и России выиграла Украина на восьмом минуте. У нас забил гол боковой арбитр. Вот что значит приплатили. Так, алло, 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 это звонят из Жека. У вас сегодня отключат холодную горячую воду, набирайте в ванну. Через некий час снова. Алло, это из Жека звонят. Воды набрали? Набрали, набрали. Ну теперь пускайте кораблики. Итак, Про дорогие ну, наверное, продолжим. продолжим, да, потому что люди ждут призов, очень да. ждут призов. Итак, Аленушка, раскручиваем и вытаскиваем. Видуще что мы разыгрываем? Нет, да? Скажите, пожалуйста. Я, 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 я. Пылесос! Кириллюк! Кирилюк, Галина Николаевна! А, а пылесос дома есть? Есть? А второй второй? Второй, да? Итак, Аленушка, это тебе вот такой вот славный песик за то, что ты нам помогала. Держи. Что разыгрываем-то? Что разыгрываем? Как тебя зовут, солнышко? Оля. Оленька, что мы разыгрываем? Микроволновку. Микроволновку. Мама посоветовала. Маркова, Наталья, то монет. Маркова, Наталья, Миколаевна. Как вот. же вы как раз вовремя подошли, да. <звы> Копеечку, давай, подошли и да? же выиграли. Вот так. Что мы э, сейчас что? разыгрываем? Вовремя. Что мы сейчас разыграем, солнышко? Микроволновку а, домой. Опять, опять микроволновку. «Гошко, Вира ви Лэпс, да? так, the... Кошко Вира Антоневна. Вы мистер Олефс, да? Так, Гошко Вира Антоньевна, мистер Олефс, совершенно верно. Are... Вера Антоновна. Вера Антоновна, я ваш are... адрес запомнил. We... Пусть Нет, на 28. Are... Хорошо. Пилисос. Пилисос, Давайте пилисос разыгрываем. Are... Читайте. Войтенко Марина Святославевна. Скажите, что вы, это вы. Войтенко Марина Святославевна. Совершенно верно. Итак, вы теперь, с, как я пору хотяк, оказывается. Женки любят с первого погляду, а человеки при первой возможности. Знаете, <реш> как Уме, шановный, а вы дивитесь в фильме Жахів, каже. Ні, я новый дивлюсь, все нормально. Разговаривает двое, один говорит, представляешь, вчера в мою жену врезалась машина. Ну и что? Машина в дребезг. Ну опять про семью, что называется. Кораблекрушение, попали люди на необитаемый остров. Одному 18 лет, другому 25, ну и третьему там уже под 60. Второму 18 смотрит такой. Опаньки, там еще один остров там напротив. Ой, какие девчонки, говорит, давайте туда сплаваем. 25 так посмотрел, говорит, да ладно, давайте до середины хотя бы доплывем, там крикнем, подплыву, там что-то подружимся. Которому 60, он тут лежит, говорит, так, по-моему, и тут нормально видно, что плыть-то. А? Осень наступает, падают листы, мне никто не нужен. Кромі ти. <ріст> так, жінки чудово знають чотири дії арефметики. Вони розділяють ложі, прибавляють рід людський, вони додають собі краси і віднімають собі роки. <ріст> я? Да? Да, так, я. Знаєте, Новина вчора, після матчу Бразилія Росія прямо в роздягальні вісім. Хлопцы из российской команды побылися из-за Майки Рональдо. Разговор двоих. Представляешь, вчера подрался из-за любимой женщины. С кем? Женой. Ну, опять о себе, что же могу рассказывать. Автобус едет, знаете, везут детей, ну, немножечко как я говорю, но... В общем, едут, хлоп, остановились, ну, водитель там мучается, бедный там крутит, дети пока вышли с автобуса, ходят кругами, ну, смотрят это все. Потом один из детей подходит, там это все долго-долго наблюдает, говорит, дяденька, я одна что вот, поломалась. Ну, водитель уже... <laughs> Проматерившись, говорит, ну и что? Автобус. <смех> <смех> ну, вы знаете, ребят, а почему, если не курить, не пить и не бегать за женщиной, можно прожить долго? Вы знаете? Потому что дурак — это очень надолго. <смех> <смех> Ой, сусиды вибачте, моя курка забегла до вас в огород. Це нічого, її уже моя собачка съела А, ну це нічого, я вашу собачку своей машиною збив. А сейчас аплодуйте Валерий, говорят, нечего раз, призы. Разигрываю призы, але я еще хочу вот так сразу же, походу, один короткий конкурс, дорогие друзья. Дорогие друзья. Вот тоже традиция. А если среди присутствующих людей много? -э если человек, у которого день рождения -э -э случился именно вот сегодня, 29. -го... Какой у нас месяц? А, октября, да. Октября 10-го. Если здесь именинник О! паспорт е па покажите. Ой, есть паспорт, с паспорт 29 октября, ну год, год, девушка да. Дата... А покажите мне еще раз вот так вот. познакомиться, да? Ой, класс! Давайте два первых, э скажем так, два первых победили, подымайтесь, пожалуйста, сюда П на сцену. Вовера. Итак, так, покажите сейчас... вашу дату рождения. Вот, нет, нам не надо пока точно 29 жовтня. Ну что ж такое? А, ты уже и знакомишься. А имя, да, ваше? Ирина Павловна. Ирина Павловна. Значит, вот это вам к вашему праздничному столу. Сейчас будет еще второй точно такой же приз, просто вас оказалось двое, поэтому мы его ожидаем. Итак, это к вашему праздничному столу. Пожалуйста, скажите что-нибудь. Вот правда, что на рынке подол можно, кроме того, что что-то купить, еще и получить за это подарок. Скажите очень хороший подарок, который пообещал мне директор, и мои мечты сбылись. Оленька, что мы разыгрываем? Оленька. Сюда скажи, я не слышу. Мелисос. Фельдман. Фельдман. Никола. Так, Аплодисменты Фельдману Николаю Немовичу что мы дальше разыгрываем? Все-таки счастье есть И. в этой жизни. Телевизор! Артамонова Татьяна Александровна. Есть в зале? Да, покажите, что вы, это вы. Ну, лишь бы... Артамонова Татьяна Александровна. Так, Классовского здесь. Хорошо, придем за телевизором. Нормально. Шановные друзья, мы собираемся тут в конце каждого месяца, 29 числа. Кто придбал тут что-то на торговом комплексе «Подол»? Більше як на 100 гривень той бере участь у розмірчі призів. А в кінці року, 29 грудня, тут буде розігруватися шикарний приз домашній кінотеатр. Так, так. Це більше, а тепер я розповім, у Японії винайшли робота, який ловив злодіїв. Значить у Японії за 5 хвилин робот значить знайшов 100 злодіїв у США 200 злодіїв за 5 хвилин. У Росії за 5 хвилин свиснули цього робота. Кто на свете всех белее, всех румяней и милее? Кто, кто? Сало, кто же? Это значит село. Возле калитки стоит председатель, спрашивает у женщины. Мария, Василий дома? Да он царай свиней кормит. Если не трудно, найти его. А чё ж трудно, у него борода, борода и усы. Сидят два друга, разговаривают, На один другому такой вопрос задает, говорит, а почему вот милиционеры постоянно ездят на вызов с собакой. Он говорит, ну кто-то умный должен же быть на вызове, а? Я хочу чуть-чуть исправить Володю. Дело в том, что в грудне, в грудне у нас 27-го будет розыгрыш, до да, домашнего кинотеатра, 27-го числа. Ну, а теперь маленькая реклама. Маленькая Маша выпила два йогурта, съела два яблочка и тарелку манной каши. Но ее памперс не був би бы полон без шоколадных конфет сюрприз. А цей чоловік підходить, збив у діда півня, їхав машиною по дорозі і збив дідового півня. підходить, понесе цього дохлого півня і каже, хазяїне, я, конечно, звиняюся, але я хотів би, як то замять цю ситуацію. А дід говорить: будь ласка, заходьте он. Курник открытый, куры чекають. <реш> каже любий, ты меня любишь. Он каже безмерно. А умер бы заради мемы. Нет, кажу, моя любовь бессмертна. <реш> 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 ну, и мы продолжим разыгрывать призы. Давай. Итак, Давай. что мы разыграем, Оленька? Пылью э, тро... пить. Вознюк, Юлия Володы... Вы уже бежите. Это вы, Юлия Володыберевна? то быстрее бежите. Вот так. Вай, вай, вай. Это Ой, у вас будет Юлия теперь микро нулева пищ, да? Вот так. Итак, Оленька, что разыгрываем? Магнитофон. Бумбокс, магнитофон. Анищенко Андрей Анатольевич присутствует? Есть. Есть, Есть. видим, что рукой машет oh. человек. Есть, yes. присутствует. Он oh, так скромно идет. Что, что разыгрываем, Оленька? Телевизор. Телевизор. Приходько Ольга Петривна. Yeah. Yes. Oh, yes. yes. Е? Ой, Ольгу Петривну. Это Ольга Петривна Приходько. Тут все написано. Так. А денег дайте. За 30 копеек телевизор. Прекрасно. Wow. Спасибо. Ну что? Еще один приз? Еще да, да. один еще. приз. Что разыгрываем? Телесос. Телесос. Диденко Владимир Ник. Владимир Ник Диденко. Есть? А не бывает. Уже? Нету. Владимир Николаевич, Деденко, да. раз. Нет. Есть. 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 Ну поменяли. Все, деньги на бочку, идите пылесосьте. Что ж делать? Мне действительно напомнили, что-то это разыгрывался. Дорогие друзья, а кто-то все-таки сочинил сегодня частушки? Да, про... да, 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 Есть! Да, да. Ну, давайте, наверное, сначала все-таки частушки да, про давай. рынок подол. Выходите, пожалуйста, кто сочинил Ведь частушки? Частушечку будет. Но вы хот... Есть. Один человек. Кто еще Показы? сочинил частушки. Есть. Два человека. Еще кто-то сочинил частушки. Три человека. Выходим на сцену и зачитываем. <соцентрический> Мама! Мама! <соцентрический> Серега, видишь, какой ты страшный. Получил к ребенку <соцентрический> Пожалуйста, у вас микрофончик. Зачитываем. Если деньги есть в кармане, на подол ты загляни. Для... Там найдешь ты все для тела и, конечно, для души. Вот так, все для тела и для души. На подол ты, ты поспеши. Ты все найдешь там для души. Зачитывайте свой. Как-то раз я на подоле растранжирила бюджет. А теперь хоть плачь, хоть смейся. Вещи есть, а мужа нет. Вот так вот. Хорошо, третий человек. Вещи есть, а мужа нет. О, ты, блин. Сергей Николаевич, это к тебе. Девушка без мужа. Подол рынок неплохой. Коллектив в нем золотой. Люди любят посещать и подарки получать. Хорошо. Итак, мы э, услышали три варианта э, частушек. Не убегайте пока. Про рынок подол. Давайте так оценим, оценим, э, скажем так, частушки своими аплодисментами. Итак. Первая участница, там, как вы это, поспеши и для души, и для тела, что-то там, да? И для тела, и для души. Оцениваем аплодисменты. Первая участница. Так. Хорошо. Вторая участница, у которой мужа нет. Ага, мужики, а мужа нет, так черти. Хорошо, ну и третья участница, что там у вас, что хороший контингент, да, коллектив, все нормально. Итак, третья участница, оцениваем. Я даже не знаю. Одинаково, по-моему. Ну... По-моему, мужа нет. Итак, давайте сделаем Надо так. У нас есть два равноценных приза. Это человеку, у которого мужа нет. Ну что делать? Вот это, ну нет, мужа, хоть чуть-чуть да. пожалеем. Да. Второй приз. Э Человеку, которого подлезался к коллективу, говорит, хороший здесь коллектив, держите это вам. Ну и третий приз э, вам э, да, для души. Для души, для тела и для души третий приз вам. Итак, аплодисменты еще нашим участникам. Аплодисменты участникам. Ну что, давайте разыграем наш бум. Бокс. Кто? Печинская Ирина Сергеевна. Печинская Ирина Сергеевна, е? Yeah? Yeah. А это что? А это ели, а это нету? Yeah. Покажите. Бачинская Ирина Сергеевна, действительно. Да. Все правильно. Так, дорогие приветствуем всех. все, все, да? Всем призы. Призы все, да? но, наверное, все-таки да. Оленьке мы должны за работу дать вот эту вот шоколадку. Ага, Пожалуйста. Пожалуйста, спасибо большое тебе, Оленька, бери шоколадку. Я сказать, а зал. в зал. Следующий раз. Так. Ну что, дорогие все, Все? Все, мы призы. Мы всех переморцев, всех переможцев. Заходьте на, на торговельный комплекс «Подол». Давайте купуйте по поберегенщику, купуйте, будь ласка, більше як на 100 гривень, ви будете учасниками. А ми зараз то, по поберехенщику вам подаруємо, хоча може О, сам, самі собі. Так? Да, останні. Отже, е, так кажуть, е, говорять. Е, Дівчина плаче, плаче, а, а хлопец каже, ты плачешь? Каже, ну наши батьки против нашего шлюбу, как же мне не плакать? Да не плачь, каже, я найду іншу невесту. Да, ну, разговор. Поручик, вы и подлец, я вызываю вас на дуэль, а я не приду. Почему? Потому что я трус и подлец. Тут люди живут поряд. Действительно, уже сутени, треба идти додому. А это одной бабцы питають, А оце, що тут хлопці стоять і кричать оце на сцені, вам це не заважає? А одна бабця каже: Нє, ні, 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 ні. Така сенсація, шановні друзі, вчора сторож місцевого зоопарку Пан Зюкін виронив. Пачку Виагры. Завдяки чему, вже деяких тварин выкраснуло с книги. Парень подходит на улице, к знакомой девушке, говорит, девушка, пойдемте ко мне домой. Вы знаете, у нас даже нет общих знакомых, как вы можете. А вы Билл Гейтса знаете? Конечно. Вот тогда пойдем. Алло, дорогая. Сьогодні такий такої праздник у нас на роботі, такої савузі, потім можна, що мене принесуть немного позже, да? <рес> <рес> ну, шановні друзі, я хочу сказати, хлопці, що э, гарно не просто там, де нас нема, а просто там, де ми ніколи не були. От <рес> шановні, якщо ви не були на Подолі в цьому торгельному комплексі, приходьте тут, купуйте, грайте, вигравайте, а з вами прощається жарт клуб. Ovre Kenki, ovre Kenki! <laughs>